Они говорят: будь счастливой мамой. У вас же есть все: памперсы, стиралки, качалки. Что вам еще надо? Просто воспитывайте. Они говорят: делом нужно заниматься. Убирать, готовить, воспитывать ребенка. Они жаловаться постоянно. Они говорят: у меня было трое, и никакой депрессии. Что за слово вообще такое? Мне никто не помогал, а я троих вырастила. Они говорят: дети – это счастье. Все растили и не жаловались никогда. Ты должна радоваться. Ты же этого так хотела. Просто ложись и отдохни. Спи, когда ребенок спит. Сходи куда-нибудь с подружками. Развейся. Пускай муж приходит с работы. Все так живут. Они говорят: будь счастливой мамой. Они говорят: просто посмотри на ребенка. Он же такой замечательный. Некоторые ребенка вымаливают годами, а ты жалуешься. Они говорят: через 20 лет выспишься. Они говорят: будь счастливой мамой. Ты что, не знала, на что шла? Это же ребенок. Они говорят: все же хорошо. Ничего страшного не происходит. Соберись, возьми себя в руки. Ты эгоистка. В войну рожали и не жаловались. Какая няня? Ты что, не мать, что ли? Они говорят: забудь про себя. У тебя теперь есть ребенок. Не слушай никого. То, что наши мамы и бабушки страдали, это не повод жить так же. Не молчи. Если нужна помощь, проси, кричи об этом. Тебе обязательно помогут. Кричи, но не терпи, не жертвуй собой. С любви к себе начинается настоящая любовь. К мужу, к детям. Потому что семье нужна настоящая, гармоничная мама, которая красивая, которая любит себя, которая по-настоящему счастлива. Счастливая мама – счастливые дети. Счастлива мама – счастливы все. А дети – это действительно счастье.